Закладывает ночью нос или ты храпишь? Это видео однозначно для тебя. Люди в комментариях пишут восторженные отзывы, потому что они начали высыпаться, прям все великолепно и все отлично. Сейчас проверим, купленные отзывы или нет. Штука эта стоит 450 рублей, в комплекте 8 штук, напоминаю. Ссылку на всякий случай сразу же скажу, что оставлю у себя в телеграм-канале, а ссылка на мой телеграм-канал по-прежнему в описании. Распаковываем и смотрим, что у нас есть. Так, в наборе у нас получается 8 вставок разного размера. И посмотрим, как это работает. Вставляется глубоко и не особо приятно. Но зато теперь спокойно проходит воздух. Правда, с каким-то звуком. Есть такая насадка, которая как будто бы более плотнее, и она прямо из резины. Так. А вот это более приятно. Прорезиненные они более приятные. И сейчас я опять дышу полноценно.